Всем привет! Вы на канале Мое Дело, и сегодня я покажу, как мы делали камин. Камин не простой, не просто из коробок, а из гипсокартона и деревянного каркаса, так как этот камин не только на праздник для декора, а вообще он будет очень функциональный. Когда мы начинали его делать, я даже не ожидала, что такое получится. Так что смотрите. Водой мы побрызгали, чтобы выровнять гипсокартон, так как он немножечко искривился. Потом разметили и обычным ножом канцелярским вырезали нужные детали. Из деревянного бруса Андрей напилил нужной длины детали и скрутили их. На уголках укрепили фанеркой. На гипсокартоне отметили места, куда будем крепить брус. Некоторые детали вырезаем по ходу работы. И начинаем собирать. Крепим заднюю стенку. И вот такой камин получается. Еще укрепляем дно и фетровые накладки режу на уголки, приклеиваю двусторонним скотчем, чтобы не корябать линолеум. Камин получается нелегкий. Все стыки и углубления от саморезов зашпаклевали шпаклевкой, она уже подсохла. И вот сама Андрюшкина идея сделать этот камин функциональным. То есть мы в этом камине будем хранить обои, упаковочную бумагу, ну все, что в рулонах. Зашкуриваю шпаклевочку, выравниваю. И вот такое хранилище у нас получается внутри. Все под рукой и очень красиво. Для декора камина нарезала прямоугольники, имитирующие кирпич, из простого гофрированного картона. И приклеиваю на клей-момент. Даже иногда использовала и титан. В общем, какой есть клей контактный, тем клеем. И вот такой результат. Прям очень мне нравится, как картон имитирует кирпичи. Размер получился прям реальный какой-то. И внутри я тоже приклеила кирпичики в этот раз. До этого у меня еще было 2 камина. Из коробок я делала временные,
Ну вот решила сейчас сделать такой уже капитальный камин. А Афине, похоже, понравился. Далее стыки, чтобы замаскировать гофрокартон, стыки кирпичиков промазываю клеем ПВА и приклеиваю салфетку. Когда высыхает, уже вот так получается. И затем простой, самой дешевой акриловой белой краской прокрашиваю весь камин. Торец крышки тоже покрашу этой же акриловой краской. Акриловую выбираю, потому что она без запаха, быстро сохнет, так как все работы провожу дома. И приклеиваю плинтус потолочный сразу под крышечку. Отрезаю под 45 градусов. И на тот же клей титан приклеиваем. Важный момент. Мажу клеем только одну сторону, которая приклеивается именно к кирпичикам. К крышке плинтус не должен быть приклеен. Честно говоря, этим камином я пользуюсь уже целый год. Но смонтировать видео решилась только сейчас. И вот разные варианты, каким он может быть, этот камин. Если вам интересны видео про такие переделки, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Будет еще много интересного. До скорых встреч. Пока-пока.